Вівторок, перше листопада, новини міста жовті води. Сірчано-кислотний завод знову запускали на минулому тижні. На цей раз запуск пройшов успішно і погодні умови цьому сприяли. Доповідає представник схід ГЗК». для обеспечения безопасности на сернокислотном производстве значит, про выполнены отдельные следующий ряд мероприятий. В частности, приказами генерального директора изменены, введены изменения в систему оповещения, в регламент оповещений при опасных ситуациях на, на производстве. Нами сделан запрос на Днепропетровский гидрометеоцентр по заключению договора Значит, настоящий момент договор обрабатывается і будет буде договор по получатим предприятиям гидрометеоусловий. От Вот. Ну, в Настоящий момент замечаний нет. між підприємством чисте місто та пжере черговий конфлікт. Керівник чистого міста Сергій Іщенко повідомляє про те, що жрео не довозить сміття до полігону і забруднює місто. У нас є претензії. Как бы сказать, даже не претензии, а те тот материал, который я говорил о том, что работники ЖРА возят мусор не на полигон, он подтвердился на прошлой неделе, был замечен транспорт, который вывозил мусор не на полигон, есть доказательства. Еще за прошедшую неделю на полигон ЖРА вывезено всего 75,6 куба, это с участков ЖЭКа и ни одну. Куба не выведена с благоустроя места. При этом расчеты по ЖРЭО с чистым местом происходят таким образом. За обслуживание ЖЕКова они рассчитываются на 75%, а по благоустрою они рассчитались с предприятием с начала года, предприятием рассчитались всего на 1,8%. То есть есть задолженность. Мы уже не раз обращались к вам этим вопросом и не раз уже ездили, показывали, куда вывозится это листво. Это наше УПП, это наше э Зона, де всього чата листва лежить і мусорця загажується. Город я не хочу, щоб наш город був загаж. Сирінікана, якщо у вас є такі факти, пожалуйста, арестовуйте транспорту. Помітия та покані все вот, слава вот, вот, слава вот. в місті. Палять листя, осінні пожежі вже звичайно для жовтоводців. Явище, проте міське керівництво має намір цю шкідливу для здоров'я традицію поламати. По поводу листьев. У нас сотрудник один ездил в Польшу к сыну там или кому к сыну. Он заметил то, что есть в Европе. Листья там в куче не складывают. Листья убирают с проезжих частей и с тротуаров. В куче не складывают. Потому что листья, когда в кучах, у нас всегда есть в городе найдется желающих эту кучу подпалить. Вчера мы эту кучу вместе с начальником отдела, Вместе с начальником отдела, вместе с охранником тушили возле, возле техникума эту кучу. Есть предложение, как решить эту проблему. Не создавать кучи, как вариант, а если создавать, то сразу убирать. Есть еще фантастические предложения, поливать кучи антиперенами, но это слишком дорого. Или водой поливать, чтобы потом их никто не мог поджечь. Но вот предложение, если Павел Владимирович планировать перевозки все-таки... І, якщо ви листья собираете там, де їх надо, наприклад, на газонах. Там да, предполагается убирать листья з газону, тому що тогда получается компост і трава просто може не расти. То вот эти листья сразу одразу після того, как ви їх убрали. Потому що ну, просто катастрофа. В городе творится з цими листьями просто катастрофа. Майно підприємства Водоканал розкрадають серед білого дня. Слідом за кришками від люків почали викопувати з землі водопроводні труби. В 16 часов в районе Водобуда, где находится насос на, инф... насос на номер 2, это резервный источник водоснабжения города в случае чрезвычайных ситуаций, находятся сооружения, находятся трубопроводы и все. Неизвестным мы. Были проведены работы по вскрыше этого трубопровода 400-ки. Труба. Еще под землей лежал, его вскрыли. Вскрыли. И начали Днем. да и начали производить работы по вырезке данных трубопроводов. Автогена? Да, в нашей диспетчер. Труба Як диаметр 400. <свят> Солидная труба. Диспетчер осуществлял выезд, сообщили, он выехал туда, было сообщено соответствующие органы, в милицию, вернее в полицию, везде в респолком во все службы приняты были меры по в общем, в розыску, кто выполнял эти работы и куда. То есть работы не должно этого... Нас на насосной, я не буду... Раб, присутствует персонал, но он присутствует в дежурном режиме. Поэтому информацию мы будем регулярно передавать. Малейшее, что отступление... Ну, допускати такое, конечно. Це вже це... скоро будемо займатися тим, що трубопроводи подземне будемо охраняти як мости, сворожоване охране з, з карабіна. Да. На міських кладовищах знову з'являються самозванці, які пропонують послуги копання могил. Керівництво комунального підприємства Ритуальні послуги занепокоєно цим. А міський голова знає, як вирішити проблему. От на кладбище на новому ми не назділи таким образом: ми наймемо за задінь управління жКХ. Мы на нем эскаватор, он накопает могилы. Все, стандартно размеры вы укажете там по нормам. И все, вариантов копачей не будет. Виктория, слышите, да? Размеры разметка четко по, по проекту накопали могилы, все. Чтобы не было потом, тот копает за такие деньги, тот за такие, потом начинается. Хозяин будет один все-таки кладбище, коммунальное предприятие. По закону, к сожалению, я посмотрел, или к счастью, я посмотрел еще раз. ритуальные службы – служба – это специализированное коммунальное предприятие. Как я тогда и писал этот устав, это однозначно должны быть специализированное коммунальное предприятие. Пока все. Новини медицины. Травматизм в місті залишається высоким. И на минулому тижні до лікарні надходили переважно дети. Четверо малюків доправлено в область. Это один ребенок до года ожог, э, на себя перевернул чашку с кипятком. Ну, это частая проблема, потому что дети за ними тяжело уследить. Пока мама развернулась, он уже быстро кипяток на себя быстро вылил. То есть мы отправили восьмую больницу в ожоговый центр. Ребенок падение с высоты, ну, там без особых, ушибы только. Там упал со второго яруса кровати, четверо детей. Мама тоже вышла на кухню, дети суетились, и один упал тоже со второго Яруса. Но самое сложное, пожалуй, это была травма. Ребенок с игрушкой пластмассовой, это автомат. Вот он упал, разломал ее и проткнул себе мягкое небо. Наш кузяк-стоматолог осматривал его. Там, в общем-то, такая более, самая такая более-менее серьезная травма, которая случилась. И ребенок 11 років, тут непонятний діагноз поступіл з високими лейкоцитами, Гемарагічне сиплі з підозренням на мінґакукову інфекцію. Тож екстрено було відправлено в інфекційне відділення 8-ї брони. В СМСЧ-9 продовжуються реформи, і на цей раз домоклів меч закриття навис над урологічними ліжками денного стаціонару. Працівники урологічного відділення звернулися до міського керівництва з проханням відмінити наказ про ліквідацію. Значит, в городе Желтые Воды функционировало урологическое отделение на 30-коек. В 2011 году оно было реформировано в дневной урологический и хирургический стационар. Но э, в прошлом году э, остались урологические только койки в этом стационаре дневном, хирургические койки были э, ликвидированы приказом руководителя. Значит, и сейчас мы столкнулись с тем, что нас ознакомили с приказом, что через 11 дней мы ликвидируемся и оставшиеся урологические койки, так как хирургические ликвидированы год назад в дневном стационаре. Значит, что получается? Рентген-кабинет находится на площадке старой поликлиники. Скорая помощь находится и везет больных круглосуточно в старую поликлинику, в приемное отделение. Больные круглосуточно находятся в хирургическом отделении, урологические 5 коек. Хотя это по нормативу 0,9, а по области норматив 1,5. То есть практически в два раза Меньше. А заболеваемость у нас мочекаменной болезнью, мы находимся в эндомическом районе, в три раза выше, чем по области, пелонефритами, воспалительными заболеваниями почек, в два раза выше, что приводит к сотруднению э, к госпитализации больных в стационар, поэтому наличие дневного урологического стационара это какой-то выход, потому что больные там не лежат, не требуются затраты на их питание, постели и так далее и ликвидировать дневной урологический стационар это нонсенс при годовом отчете и э, всевозможных наших конференциях, когда было озвучено, что дневной урологический стационар в области озвучено ликвидируется, это было принято в штыки и сказали, что койки в дальнейшем будут сокращаться по области и в каждом городе будет установлено ур... э, дневные стационары и рекомендовано сохранять и развивать а мы в городе, мы являемся первыми, мы пионерами, являемся по урологической службе, по области первый урологический дневной стационар создан. У нас разработано положение, разработаны ставки и все остальное обеспечение. И мы использовали то оборудование, которое осталось от урологического отделения. И закрытие сейчас данного дневного стационара является нонсенсом и неправильным решением, потому что мы потеряем кадры, мы потеряем оборудование, мы потеряем помещение. В районе, в ближайшем, урологической службы нет нигде. Ни Пятихатский район, ни у нас, в Петрово, в ближайших нигде районах нет урологической службы и уролога. Здесь можно сделать урологический центр небольшой, который будет осуществлять помощь Пятихатскому району, Желтым водам населенным пунктом Петревского района Кировоградской области. Люди смогут договора с нами заключить, и эти деньги из Кировоградской области, из Пятигадского района пойдут на нас. И они дадут возможность финансировать наш корпус. О том, что э, закрывается дневной стационар хирургии, было три месяца назад, как положено. Э, вы об этом знали, не надо говорить, что это 11 дней всего, Сергей Валентинович, правильно? Я, он говорит о том, что через да. 11 дней закрывают. Через 11, но что он сейчас вот только узнал приказ. Три месяца назад обсуждение шло и с хирургической службой со всей, и с поликлиникой. Корпус там, мы закрываем полностью корпус. Это дневной стационар. Есть пять урологических коек. Мы планировали добавить еще э, хирургии, пересмотреть. Э, ему еще туда добавить три койки, чтобы было восемь коек. Говорили об этом? Говорили, Сергей Валентинович. Но то, что э, закрывается полностью урологическая служба, она не закрывается. Не закрывается абсолютно. И проекты, то, что будет кто-то подписывать с кем-то договора, договора будут подписывать только с первичной помощью. Только первичная. Вторичная помощь, если вы читаете интернет, она будет э, только через три года реорганизовываться. Поэтому, если будет возможность, мы тоже закрыли хоспис в свое время точно так же, который мы были тоже первооткрыватели, у нас до сих пор люди лежат, и мы не можем его открыть. То здесь проблемы большой нет. У него есть в стационаре койки, никто, абсолютно мы никого не увольняем, мы всех трудоустраиваем практически, всех там, по-моему, у нас всего две медсестры, которые хотят пойти Вы сами на Вы снижаете затраты на содержание корпуса? Да, мы закрываем этот корпус, мы оттуда полностью переносим все. Куда? Вот, у нас склады уйдут мы сейчас оттуда, вот. и плюс у нас, у нас там только урология осталась на первом а этаже. куда потом она переедет? какая? Урало? Да, да, то, что остается. А там дневной стационар. Дневной стационар, там то, что выполняется, вот как хирургическая служба, они оказывают, у нас в поликлинике есть хирургический кабинет, правильно? В котором они оказывают там же мелкие операции и все это. То же самое Сергей Валентинович, у него там есть, и он работает там. Это не значит, что кто-то кого-то выдворяет. Міський голова Володимир Абрамов пообещал особисто разобраться в данной ситуации.